ты в курсе этих новостей? По-моему, месяц или 1,5 месяца назад начали поступать обвинения на такого рэпера Пи Диди, Мгм. который тут подмял под себя весь Голливуд. И там такие вещи, короче, какие-то белые вечеринки. И что почему-то меня эта тема как-то увлекает. Хотя я не люблю рэп. Мне вообще-то было бы интересно, что это за такое направление в музыке, как рэп, потому что Мгм. я это не воспринимаю как музыка и как творчество вообще. То есть проявление чего это? Потому что творчество, любое творчество– это проявление своего внутреннего мира. Как говорится, я художник, я так вижу. Вот. Мгм. Что на самом деле несет это поп-направление, скажем так, откуда ноги растут? Это один вопрос. Второй вопрос. Есть сведения, показания некоторых участников этих белых вечеринок, что эти вечеринки были как по принципу матрешки. Ну или другими словами, по принципу пирамиды. Матрешка– это вечеринка в вечеринке, вечеринка в вечеринке. И была, то есть официальная часть, где приглашались известные люди, там, гости, певцы и певицы, модели, там, политические деятели. И все выглядело как бы прилично. Тематическая какая-то вечеринка. Потом этот Пи объявлял, что сейчас, пожалуйста, дети, вам пора спать, потому что через час мы начнем делать такое, о котором вам лучше узнать, когда вы станете взрослыми. Ну и тут начиналось самое интересное. Оргии и все такое. И когда сделали обыски в домах в Майами и в Лас-Вегасе этого Пи то нашли там очень много доказательств, тысячи банок масла, для тысячи банок, запасы такие, да, горы мусора, там такой бардак творился вообще. То есть все было построено для этих вечеринок. Ну, и там, короче, были оргии, вакханалии. То есть там не было, то есть было насилие. Есть сведения, что он принуждал заниматься непристойными делами, а потом шантажировал этими видео. Потому что у него досье есть абсолютно на всех, кто посещал эти вечеринки. Но также есть сведения, что он убил нескольких рэперов, звезд, девушек, парней для того, чтобы продвигать свою звезду Бейонсе. Вот. Мгм. Также есть сведения, что за этим всем стоит секта сатанистов. Есть такая в Америке секта сатаны, и Обама ее фактически построил. Он дал деньги на построение этой церкви, когда он был президентом. Вот, и возле входа этой церкви стоит вот эта скульптура Бафомета, возле которого слева и справа стоят деточки, мальчики, девочка. Вот. Мгм. И также в одном из интервью этот Пи обмолвился, что это вечеринка в вечеринке, и еще раз в вечеринке, есть разные уровни, у них есть святая святых. То есть я хочу посмотреть, что это у них там такое, и чем они там занимаются на этой части вечеринки. Мгм. Как это связано с этой массовой культурой Голливуд, которая довольно-таки распространена и может иметь как завлекающую сторону привлекать новых адептов и Ну, там практически можно. символизм там прямо кричит, там и Пиццагейт, и
адренохром, все это связано и довольно-таки скандально шумит. Какая истинная подоплека этого всего? Да, Виктория, ты в эфирном пространстве. да. Что ты видишь, Виктория? Ну, я в каком-то месте, где все считывает, запечатывает. Как будто бы М, такие квадратные, не квадратные, а кубические формы. И кто-то, кто соотносится с магическим сектором, ам, такие лучи от него идут. Считывается система дьявола, когда я посмотрела в этот магический сектор. мгм. Так, а вот это что запечатывает? Что это за процесс? Ну, давай, чтобы мы не летали в непонятном пространстве, давай мы к нашей теме. Я от Мгм. этого отсоединюсь. Отсоединись, Виктория, от всех и всего. Поднимись Мгм. выше. Да. Давай, давай найдем этот Голливуд, эту что это за белые вечеринки, которые проводятся в Голливуде, эту матрешку. На счет 3 ты это Подожди, увидишь. дай, Один. дай Да. уточнение одно. Мгм. Это не в Голливуде происходит, это происходит в домах звезд. То есть это Мгм. и в Нью-Йорке, и в Майами, и в доме, в личном доме этого Пи Диди, Идите. Мгм. и в других домах звезд, которые предоставляли свои дома, и в его личных резиденциях, потому что он миллиардер, у него всего там очень много. Ну хорошо, раз мы говорим о этом Педиде, давай Мгм. тогда найдем вечеринку Педиди, где мы сможем разобрать всю глубину этой мафии. На счет 3 найди. Один, два, три. Ну, вот я сравнила с одним из видео, которые я смотрела, и вот я зашла как бы через это видео в Мгм. то пространство. Вот они белые, и тут Педиди так как-то танцует, Мгм. продвигается. Потом он выступает со второго этажа и с микрофоном, объявляет о продолжении и говорит о черной вечеринке. Я вижу, как пространство разделяется, и вот эти, которые в белых, то есть там все люди в белом, и экскортницы, и мужчины в костюмах, и женщины в платьях, все в белых одеяниях. А потом вот там, где он объявляет, так пространство разделено как по диагонали, и его дом, вот там, где черное разделено, там говорится, слышу, вход запрещен. Потом там как будто бы стоит какой-то вахтер и говорит только голым. Там как бы ступеньки так идут вверх. Мгм. И Так я как... вижу, что м, Да. и это пространство все очень темное. Вот это. Потом идет какая-то... Так, и я сейчас зайду. А, Там какие-то шумовые ловушки стоят. Выглядят как такие ложки, вогнутые зеркала. Их там много. М, И от этих зеркал, то есть чтобы не считывать информацию, идет, идут такие лучи в сектор магии. И в мгм. секторе магии я вижу там люди, э,
как в черном. Все черные, то ли люди, то ли сущности. Но они сверху как люди, а внутри они считываются как динозавры. И я вижу, что на столе лежит человек. Мгм. Не знаю, как это сказать, чтобы YouTube это... эм, Короче, у человека разрезан живот. Мгм. И они это, ну, поедают, пьют эту красную жидкость из бокала. Мгм. И это считывается страдание этого человека. Они вот так берут, как в такую котомочку, и отправляют в сектор интерферента в Мгм. эфирном плане. Считывается, вот я когда смотрю, то я вот вижу такое впечатление, что это как живьем это делают. То есть И мгм. этот ритуал, сейчас я считаю, и душа этого человека с этими страданиями переносится вот как будто такой динозавр огромный берет в руки, прямоходящий, берет эту котомочку и уносит вниз. Внизу Мгм. я слышу, он спускается, этот динозавр, по ступенькам, вот так вниз, вертикально, как колодец. Считываются как вздохи страдальцев, то есть стоны страдальцев, эти энергии, и они там складируются. Считывается в эгрегориальную систему Мгм. а, власть, подчинение власти, и идет такой опять как портал, и соединяется снова с нижним уровнем э, магических действий. Мгм. И на более глубоком уровне я вижу, находится... Я зашла в какое-то помещение, Так. там о, э, увидела, как такая, как человек, он считывается служитель церкви сатаны. И он человека, который считывается новобранец, вот так рукой ударил в лоб, и тот упал. А на стене вот там, как будто бы красная стена, темно-красная такая, цвет крови считывается. И такая звезда полыхающая, и там стоит человек, чье имя тайна. Так. Значит, это нового адепта, что его посвящают там или что с ними делают? Ну, он упал. Я уже смотрю М, на м, этого другого человека, который вот так на лбу, буквально тайна. мгм. Он считывается как синергия, то есть соединение человеческих душ, вот этих, которые М, новые приходят, новобранцы. Эти души попадают в тот же котел, скажем так, назовем это все, да, вздохи и страдальцев. Они мгм. туда попадают, и это все потом уходит вниз. Я считываю, переработка человеческих душ, и разматывается вот так их душа, вытягивается как в провод. Вижу, что вот этот механизм переработки энергии и такие уже статичные энергии,
потому что душа человека, она живая, а это превращается в такие статичные, как звездочки, кристаллы, и вставляются, я слышу, главному императору зла. Мгм. То есть душа как бы Теряет свою расчленяется. функциональность Мгм. к саморазвитию и превращается, я слышу, в темный луч. И Мгм. этот какой-то, сейчас я посмотрю, кто это, император зла. Мгм. Кто это такой император зла? Оно звучит человек Люцифер. Сейчас я посмотрю, почему оно так звучит. Мгм. А, Это соединение двух параметров духовного состояния. Есть духовное состояние живых душ человеческих, и это живая энергия, живое сознание, это Мгм. живой свет. Оно так и идет мне, живой свет, который как самовоспламеняется, самовоспроизводится. То есть это бесконечная энергия. И дух считывается люциферианского животного. И здесь я вижу культы смерти, смерть, погребение, кости, очень жуткие противные энергии. Дух это вот так смердит, растлевающееся, то есть тлеющее тело, духовное тело, духовной сущности. У человека есть физическое тело, оно тоже энергия на самом деле. А у тех сущностей и душа – это как часть тела, является неотъемлемой частью души, продолжением души. Оно М, вообще ну, как бы нераздельно. так. Значит, Вот. вот это соединение Но когда, происходит, да? да, когда человек жив, то его тело находится под его контролем. И душа, живая душа, это как мы одежду одеваем на себя, и одежда движется так, как мы хотим, как наши руки движутся, например, да? Вот это я вижу Мгм. эту метафору. Точно так же тело в живом человеке, который идет по пути своего саморазвития, то его тело неразрывно связано с его духовной сущностью, с этим живым светом. Но вот этот князь тьмы, он звучит Люцифер. Он Люцифер за счет, вот это слово Люцифер обозначает как отраженный свет. И я вижу, это не как в зеркале буквально отраженный, а это как замороженный вот этот свет этой души, кристаллизированный. И я вот смотрю, и буквально это выглядит так, как будто такие объемные звездочки, такие как кремлевские куранты, вот там эта звезда красная, такая объемная, и такие пронизываются лучи внутри и удерживают живую душу, кристаллизировали ее в рамках, вот. И эти души, посвященные этому Люциферу, они стали Люциферами. Вот эти души, это как раз и есть эти Люциферы. Это как Мгм. люминация, да, как запечатанный свет. Свет, который запечатан в замороженном состоянии. И эти Люциферы, вот они находятся как в сердечном центре этого
монстра, этого князя мира, и являются его двигающей силой. Мгм. И я вижу, что вот этот образ Бафомета, да, это как раз и есть символ этого князя тьмы, управляющего миром. И я вижу, что вот так как он сидит, вот эта схема, если провести лучи, то как раз он вписывается, сидящий в звезду. Это символ замороженного духовного света, света души. И движущей силой как раз являются вот эти страдания этих людей. Ну, нам это известно, потому что у нас был человек, и не один даже, который как бы посещал эту церковь сатаны. Ну, освободиться оттуда очень сложно. Разорвать этот контракт. Ну, Мгм. да. Вот. Так. А само тело, духовное тело этого князя тьмы, оно гниющая вонь. То есть его практически нет. И когда, если бы теоретически, вот я просматриваю эти события разные, вот если бы все эти люди забрали свои контракты, расторгли, то в этом вот варианте событий он повисает, как такая тряпочка, и он М. бессилен. И эта магическая звезда — это символ управления человеческим разумом. Вот эта демоническая звезда, коммунистическая звезда. По сути, я вижу, что вот этот коммунизм — это и есть религия, а, это и есть религия этого князя тьмы. Поэтому вот те люди, которые подверглись православным ритуалам крещения, венчания, настолько жуткие Мгм. Так, а вот, последствия этого всего, да, этих ритуалов или отпевания мертвых. Вот. Потому что мгм. это завязано на коммунистической идеологии. А коммуна — это как раз и есть. Ну, коммуна, общак. Ну, люди должны просто иногда думать, что оно означает. Вот. То есть коммуна — это ограбление и присвоение, да. Мгм. Вот. Это как раз и принципы управления демоническим Мгм. методом. Структура. Да, и Шрифт. вот я М. это все замораживаю, возвращаюсь в этот, считывается, почему-то замок, хлам. И вот я иду дальше. Я прохожу мимо этих ловушек шумовых, как Мгм. ложки так вот стоят и как бы ну, отражают. Иду дальше, и там в комнатах эти двери, ой-ой-ой, я заглянула в одну комнату посмотреть. Оно, в общем, как считывается как оргии. То есть не Мгм. одна оргия, а много. В каждой комнате отдельная оргия. И вот я вижу, в первую дверь я зашла. Там жуткие вещи происходят. Там девушку привязали. Мгм. Она как бы на кресле сидит, но ее привязали за ноги, за руки. Вообще ужасные вещи творят. А в следующей комнате считывается вакханалия, там мужчины лежат. Мгм. Почему-то как будто бы на полу. Вот. э, Ну, дальше я не Тоже. буду Мгм. идти. Я хочу найти то, вот я слышу вот эту фразу, что он говорит о М. святое святых. Мгм. Что это, да, за место?
Он, вот я в том моменте, запечатленном на камере и видео, я в этом моменте, когда этот Пи об этом говорит и вот так облизывает свой рот, как ящер, М, вот, как этот мгм. динозавр. Так. Потому что в нем я хочу найти его человеческую сущность, и она есть. Там есть точка в сердце, считывается как фиксация. То есть Мгм. она фиксация, то есть там зафиксировано, то есть теоретически человек имеет способность это все разрулить и вернуть свою душу. Но от этой точки фиксации идет вот в сектор интерферентов, как такая ловушка огромная, где находится вся его душа без исключения, кроме этой маленькой точки фиксации. Что это, А, Виктория, за точка фиксации? Какова Это суть? считывается как вход в божественное сознание, то есть то живое, что делает мир живым. Вот. Мгм. И эта точка, она вот имеет такой вид, а, как будто вот здесь она словлена в ловушке, как в такой котомочке. А от этой точки в гипотетическом пространстве вот идет такой свет в сторону первотворца и света с таким движением, как свет. Мгм. Вот. Но это в гипотетическом пространстве, то есть это варианте из многих вариантов, он присутствует. А на данный момент он избрал вот этот противоположный вектор, потому что эта ментальная карта как раз и показывает истинное положение дел. То есть это идет в противоположную сторону, направление упадка, считывается зверство. И вот он идет, этот Педиди, а по Мгм. факту в нем живет этот зверь, вот эта сущность, Замещает, по сути. замещает его. Мгм. И, ну, это видно и по глазам. То есть, ну, даже посмотреть на его выражение лица, на его, как он это, он же как хищник, не как человек, он как плотоядное животное. И вот я вижу, как поднимается еще выше этот, этот зверь. Я просто считываю его сознание. Мгм. То есть этот как рептилия с огромным хвостом черным, а хвост удерживается, хвост это вот эта вся считывается мафия. Вот, и он идет вверх. И я вижу, что он говорит, что идет на расчленение. И там же вверху, в этом святая святых, я вижу тот ритуал принесения в жертву. Мгм. И вдруг вижу чемоданчик. Идет человек, несет коричневого цвета чемоданчик на М. вечеринке. Мгм. И он приходит и вот так его, этот чемоданчик разложил. Я М. слышу пи. М, Это кто это? Это Педиди? Пи? Он, это имя, я слышу, что ему дали. Это как имя посвящения. У него другое имя. Мгм. Шон. Шо? А Пи– это сакральное имя, которое имеет отношение к математическому символу Пи. Мгм. К Прицелов цифровому. 1400. М. Да, да, это пространственное измерение перехода души человека в звериную.
Мгм. Так, а кто куда переходит? Так. Мгм. Я вижу, что этот ритуал, он не считывается, я не чувствую этих эмоций. Вижу, что он считывается как понарошку, и эта жертва, которая там лежала, она вдруг встает. Сейчас я посмотрю, что на физике происходило. Смотри, Виктория, что это? На физике они как будто бы торт едят. Но э, живой человек лежит, а на этом человеке а, это картинка, это какое-то видео. М. М. Так, Там вот это появляется человек и словом тайна. Кто это он? м. Это вообще то есть, соединение. Там как будто бы соединяются два ритуала в один. Мгм. Сейчас я отсоединюсь от этого ритуала, который делается в секторе магии, потому что он делается в другом месте и другим человеком. Это культ сатаны. Это вот эта церковь сатаны. Мгм. То есть в одном месте идет, такая более простая Они связаны друг ритуал, с другом, это все. да. Это все связано и является одним целым. Сейчас я посмотрю, что имел этот Педиди, когда говорил о святая святых. Мгм. Опять вижу этот чемоданчик, и этот человек приходит, но он приходит как будто бы на эту вечеринку, где этот главный Там еще кто-то с на этим физике? словом тайна. Это как М. руководитель церкви сатаны, и достает этот человек как большой-большой укол, шприц. А Мгм. м, это, это эти котики. Ну, это слово нельзя говорить. По каким-то причинам YouTube мне это не позволяет. Можешь себе представить? То есть этому происходить М. можно, но об этом говорить нельзя. Поэтому вот это есть эта тайна. Я слышу глобальная проституция. Мгм. Вот понятно. Этот человек принес в чемоданчике эти котики. И я вижу, как этой девушке, которую я видела в начале, что они ее там истязают буквально. Они Мгм. ей сделали этот вот. И вижу также появляются такие как бокалы, ну, в которых как будто как мартини пьют. Вот такие Мгм. треугольнички. И такие розовые они, какая-то жидкость. Э, Мгм. И считывается, что я вижу, когда люди это пьют, у них сливаются две реальности в одну. Они себя сливают, буквально считывается, когда они принимают эту жидкость, а он смотрит. Мгм. Этот Шон. человек тайна? Нет, этот Шон на Дидди. вечере. Оно все смешано. Мгм. Вот, потому что получается так, что по отношению к этим вечеринкам, к этому Пи эта церковь сатаны находится в секторе, а, магии. То есть она, оказывает магическое, давление Мгм. на самого этого певца, на его тусовку и на все, что происходит, и на всех, кто там тусуется.
Так, значит, этот Шон принес вот этот чемоданчик Но это не внутри. он, это какой-то другой человек, Другой человек. Мгм. но он выполняет, как бы, я слышу, миссию Шона. Мгм. Так. И как это связано с этим святая святых, типа ихний, как они называют? Там я вижу в этом как будто бы еще третий уровень. Я слышу третий уровень созидания Творца. Так, и кого они там, М, ну, и идут эти лучи к этому Люциферу. То есть они созидают вот эти вкрапления, которые составляют вот эту звездную матрицу Люцифера и позволяют ему продолжать существовать. Ну, это жизнью не назовешь, но существовать. Вот. И они, считывается третья фаза созидания. Эм, мгм, Считывается духовное колдовство, действо. Что они делают? мгм. Это за действо? Он говорит, что они сливают свои души, ну, как будто бы сливают. Мгм, Они там тусуются, как, если это можно сказать тусовкой, потому что там, ну, какие-то странные вещи происходят. Ну, кроме мгм, оргий, там я вижу бьют людей, а, мгм, вижу операторы снимают. В некоторых комнатах буквально как киностудия. И они это снимают на камеру, как бы в живом режиме. мгм. Считывается киноиндустрия, порнография, секс, насилие. Вот. То есть это отснятый материал где-то и находится, он хранится? Ну, сейчас я посмотрю, где он хранится. Мгм, А я слышу джад, то есть суд. Вот этот молоточек. То есть это Файлы, файлы. файлы на Это файлы. компьютерах? Мгм. Ну, Я вижу вот это видео, где там было изображение таких флешек м, белых. То есть эта информация есть, и эта информация в суде. мгм. Хорошо. То есть, Но а для что-то чего? интересное они делают вот там в этом черном кубе. М, В этом святая святых, то, что он имеет в виду, когда делает этот интервью, он имеет в виду, оно все мгм, разделено вот так как бы на белую часть и на черную. То есть белое то, что мы видим как бы в экранах, и черное, что происходит на самом деле. На самом деле я увидела эту черную коробку, и он достает ребенка. мгм. Ребенок маленький? Маленький. Мгм, И фу, я включаю отстранение, я не хочу на это смотреть, но я слышу, они как будто бы этого ребенка живьем едят, ломают косточки его. Ужас. м, И вот этот поломанный ребеночек, это кровь, оно, вот эта красная жидкость, стекает прямо в тот эгрегор страдальцев, вот м, тех страдальцев, которые эм, как бы живут, но продали свою душу и подвергаются этой манипуляции, ну, позволяют себе вот эти оргии, вот это все. мгм, И когда я сейчас посмотрю, оно считывается, кровь живого младенца.
Они делают такой же ритуал, как делали ацтеки какие-то, вот эти, которые сердца вырывали. М. И эта кровь, она считывается, что оживляет умерший дух сатаны. А что А, происходит в эфирном плане? а сатана, М. вот интересно, что это сатана? Я слышу, что сатана– это как антагонист, противоположность дороги истины, жизни. Это вот этот вектор вниз. Мгм. Сатана– это дух Люцифера, его программа. А Люцифер– это ангел, ангел смерти. Он буквально считывается, как будто, знаешь, как эта картина «Бурлаки на Волге», которые М. тащат вот этот корабль. Вот я вижу, как этот Люцифер зацепил часть светлой вселенной, и вот так как эти бурлаки тащат, вот точно так же он вот этот вектор вниз тащит на уничтожение, так и считывается живую вселенную, угроза жизни, растление. М. И здесь я увидела лицо этого, я говорила о нем, этот, который в Голливуде растлитель такой, Вайнштейн, вот звучит. Эпштейн, Не Эпштейн, Эпштейн, а Ванштейн. Или Вайнштейн, вот так как-то. Его лицо я увидела там же, в этой. И также там считываются катастрофические энергии. Все это соединяюсь. Вот. Мгм. Так. А я сейчас Мгм. спрошу этого Пи, что они там делают. Они Мгм. делают этот ритуал, как будто бы древний ритуал, там как будто бы костер, как шашлык типа. Что-то они такое там стоят, делают. И он говорит, что там несколько человек, их немного, Мгм. так четверо. И он говорит, что они оживляют дух Люцифера, создают ему портал для выхода в наше живое пространство. И я смотрю, куда он идет. И Такие он, вот. этот портал, и он приходит Мгм. и вот там садится, где этот церковь сатаны, которую Обама построил. Мгм. Так. Создают портал. А каким образом они создают этот портал? Замещение. Живая душа этого ребенка, буквально я вижу как кровь. Она течет, живая кровь, которая как душа. Она оживляет, она как бы прокладывает вот этот путь к уничтожению. Эту душу М. насильно э, они призывают, они делают ритуал, призывают дух ихнего типа спасителя. М. Теперь мне понятно их философия. Это у них же такая же философия, как у Путина. То есть с жизнями своих солдат и просто гонит их на смерть для того, чтобы вот свою идею довести до конца. То есть он не смотрит на то, что это не получается и не приносит никакой пользы никому, наоборот уничтожает Россию, да, как государство, и я уже не говорю о людях.
которые попали в эту ловушку коммунистической проституции, то точно так же они это делают. То есть у них есть идея, это шизофреническое переключение мышления, и они уже не могут от него отключиться. То есть это как взломан механизм, и вот этой точки возврата назад уже нету. То есть они настолько поглощены этой, оно считывается мифология. То есть это не живое пространство, это как цифровое пространство, программы и очень тяжелые энергии черные. То есть этот дикий монстр буквально их поглотил. И у них идея просто уничтожить все живое, уничтожить жизнь. И в этой своей миссии они вот этого... Ой, у него что-то пропало, у этого Люцифера. Что пропало? Они говорят, что э, у них пропала какая-то диффузия с человеком, самобытным человеком, м, говорит о рожденной от женщины Ирины. Мгм. Говорят, у них пропала связь с живым человеком. Я вижу, как это твои расторгнутые контракты, Андроника. Буквально я вижу, как этот луч из сектора первого Творца, то есть из будущего вот так идет, и как шух, эта часть твоего сознания выходит. И теперь они потеряли саму суть и саму силу. Да, точно. Мгм. И я вижу те сеансы, которые ты делал, и именно благодаря этим сеансам они потеряли, потому что они, темные не могут построить ничего на пустом месте. Мгм. То есть должна быть какая-то реальная физическая основа, какой-то реально существующий объект. И поэтому вот эта вся идеология антихриста, да, то есть антихрист, вот, они пугают каким-то мифическим антихристом, ну, например, да, Папа Римский там, он пугает антихристом, но на самом деле он и есть этот антихрист. То есть это человек, который, ну, не человек, а институция, да, которая основала все его служение дьяволу на этих живых соглашениях, на живом сознании реально существующего когда-то человека, у которого была действительно светлая миссия, потому что с истории известно, что Андроник боролся именно с этой коррупцией, с мафией и с колдунами. Вот. И в этом воплощении, когда этот человек пришел, ну вот ты, да, воплощенный, Мгм. и расторг эти контракты, то я вижу, как ты лишил их самой главной, буквально идет основы их мифологии. То есть то, что сейчас идет вот это разоблачение этого культа, это благодаря тому, что многие люди пришли на сеанс, порасторгали свои контракты. Поэтому это я не хвалюсь, но нам же люди говорят, которые прошли много, смотрят все, и всех, и говорят, что только мы делаем, расторгаем эти контракты по-настоящему, только у нас это происходит. И это я вижу, что так оно и есть. И этому есть множество подтверждений на физике. И люди об этом пишут. То есть думающие люди сообщают нам, что вы вот так поработали, а вот это произошло. Вы сделали это, а вот это произошло. Кто-то расторг вот этот контракт, и вот это на физике через какое-то время произошло. И вот я вижу, как это все убралось, и Мгм. они в растерянности. На самом деле сейчас они
уязвимы. Потому что я слышу, вот эта энергия, она была как болт. То есть вот эта смерть Андроника, из которого они сделали, э, то есть у него была миссия жизни, они ее превратили в миссию смерти. Вот, вся идеология построена на миссии смерти, и таким образом это и есть этот антихрист. И в разных формах, то есть я вижу, как этот Голливуд, это одна из этих столбов. Это получается вот это все служение сатане, противнику, да, оно имеет вот как столбы такие, на которых держится вот это служение. Мгм. И вот этот столб, вот этот культ Голливуда, когда продвигают вот этот культ церкви сатаны, это все там происходит. Мгм. Он самый черный, до него очередь дошла, потому что храмы э, христианской церкви на самом деле считываются пустующие. Люди просто бездумно делают ритуалы в наше время, в большинстве случаев, понимают всю эту, а, ну, как бы, пустоту, бессмысленность, ну, еще какое-то время продолжают делать это как по инерции, но Мгм. они считываются как разрушенный храм уже. Вот остался вот этот храм Голливуд, он самый стойкий на данный момент, и храм церковь сатаны. Мгм. Это вот эти две главные, сейчас два главных как постулаты, две главные, на чем держится все вообще. Ихняя мафиозная структура, ты имеешь в Да, виду? и Мгм. я смотрю в наиболее, э, то есть сейчас Что? хочу М. просмотреть эти варианты событий, и наиболее правдоподобный на сегодняшний момент вариант развития событий. Я М. слышу точка входа. Вот как у Диди есть точка входа, потери и возвращения. То есть это как две стороны, да, темная и светлая. Мгм. Потеря и точно так же есть у человеческого коллективного сознания, на которое я смотрю. Оно тоже разделено на белое и черное. И тоже есть эта точка невозврата. И Мгм. вот это разделение, оно именно связано с точкой невозврата. И я вижу, что, ну, в психологии, психиатрии есть такое понятие, когда человек, как мы говорим, зомби, но на самом деле это означает потерял свою божественную часть, и вместо нее телом управляют эти программы, скажем так, духи и так далее. Поэтому человек начинает вот, становиться одержимым, он М. теряет силу свою. Вот, Я но я вижу, что я слышу расщепление, и я вижу, что идет, расщепляются, буквально как разрываются вот эти связи, и человеческое божественное сознание уходит вверх. То есть момент, э, когда это будет невозможно М. соединить. То есть никто, кто ушел в верхнее пространство, ну, всегда выбор есть, да, но я слышу под защитой.
То есть наступит время Вероятность, это вероятность вероятность. нулевая спуститься снова Нет, тому, а кто чего? поднялся. Да, да, люди же могут идти по своим эгоистическим путям, поэтому одинокие, я вижу, что одинокие процессы будут происходить. То есть не люди, вредители, они считываются, да? Они Мгм. прокладывают свои дорожки, чтобы спуститься в так называемый ад опять. И это именно те люди, которые, я вижу, не собрали свои частицы души из тех М. эгрегориальных структур. То есть эти души, они там находятся, их эта частица сознания Притягивает. их Мгм. притягивает. Да? То есть очень много усилий нужно прикладывать для того, чтобы действительно спасти свою душу. Но я вижу, что происходит усиление, и как бы мы можем сказать, это как помощь Творца. Создалось какое-то пространство, похожее на такую лодку большую, которое еще отделено от света. Оно такое еще не очень чистое. Мгм. Считывается переходный период. Эти опускаются, а здесь Мгм. как лодка. О, вот этот символ, Ноев ковчег. Мгм. Сейчас я посмотрю, кто там. Мгм. И я вот подошла к одному, там много-много людей сидят. Вот. И я вижу, они в белых одеждах. И я спрашиваю, кто они такие. А вот этот человек говорит, что он был на вечеринке DTP. И вот это именно идет отсыл к этому переходу, к этому цифровому сакральному значению пи, этот Мгм. алгоритм. Говорит, что он там был и показывает такую подключку к творческому, ну, как к нижним чакрам. Мгм. Говорил, говорит, что тусит. О, Брэд Пи, я с ним говорю. Брэд Питт. И Да, это его душа там находится? да, она находится как бы, это я с ним говорю. И он говорит, он показывает эту черную подключку, М. показывает себя, он говорит, что он там тусил. Я Мгм. его лицо вижу. И показывает на эту, он называет эту, тебе потом могу сказать, если я не забуду. Он этот, скажем так, член называет на женский манер. М. И, может, я вырежу потом это и говорит, что Ну, это ну-ка. хуяка. Говорит, это хуяка. Ага. Мгм. И вижу, что в секторе, вот там внизу, в секторе интерферентов, находится этот Мгм. лицо этого Пидиди. Он стоит Мгм. там внизу, считывается, что он поглощен культом дьявола, и от него вот этот, такая эта хуяка вот так прямо к этому Брэду Питту. Мгм. И М. он говорит, что вот так держится, вот так как... Это круговая порука. Они все за руки, за плечи вот так держатся, вот так в этом ковчеге. И говорит, что многие из нас ушли, многие побывали. Говорит, что многие умерли, ушли. Мгм. Вот. Из тех, кто был на вечеринках? Да, то есть они как бы от этого уходят, и у них есть шанс освободиться. Я этим всем людям передаю их душам божественное послание о том, что нужно сделать для того, чтобы освободить эти их души, и алгоритмы расторжения контрактов передаю. Мгм.
А эти темные духи начали на меня визжать, что я нарушаю законы Вселенной. Я им говорю, что я ничего не нарушаю, каждый имеет право передавать свою информацию. Это не нарушение. Они орут, Мгм. что я вошла в их вотчину. А я передаю, что вообще-то они находятся в живом пространстве нашей живой Вселенной, и это они вторглись в нашу вотчину, в пространство живых божественных душ. И когда я это сказала, то вот так вот эта черная полоса вот так упала. Мгм. А этот Брэд Питт читает мое послание как книгу, вырывает страницы и передает тем, кто находится а, в этой лодке. Мгм. И я считываю, что происходит, включается у этих людей сигнальная система. То есть их подсознание начинает сигнализировать, они начинают прислушиваться. Мгм. Ну И да, на этот физи принцип срабатывал, знаешь, безнаказанность узаконивает зло. и на физике эти люди, которые получают информацию, будут уже реагировать, которые Ну, остались, да, на физике, которые не умерли? ну, Там Брэд наверное. Питт. То есть у них М. есть как бы выбор. Всегда человек имеет выбор. Мгм. Вот. Я сейчас возвращаюсь, вижу эту кровь ребеночка этого. Мгм. Но почему-то вот сейчас, в данный момент, я увидела лицо этой женщины, которая баллотировалась, если я не ошибаюсь. Камала О, Харрис? А Хиллари Хиллари Клинтон? Клинтон, я ее вижу. Мгм. А. Ну, а Камала, они же с этой всей Ну да. командой. Мгм. Вот, то есть они же этому культу подчиняются. Это Хиллари тоже была на вечеринках? А, Сейчас я посмотрю, почему я ее лицо. Почему ты ее увидела? Посмотри. Мгм. Это связано с, я слышу, хруст костей этого ребенка. М. И вдруг и вижу вот такая возле ее лица появляется как черная шапочка и слышу ЦРУ. Мгм. Так, Так. щас Вот это, я посмотрю. ну, по очереди. Вот эта Хиллари, как она связана с этим хрустом костей? Ну, я вижу, что она это делает. Мгм. А как ЦРУ связано с хрустом костей? М, Я вижу, что вот она стоит, а вот эта шапочка такая, и как энергия такая черная ЦРУ. Я слышу система разоблачения, но она какая-то слишком черная. Мгм. И тоже находится по отношению к этому всему в секторе магии. Я слышу, Мгм. разоблачение прекращено. Что это обозначает? Разоблачение прекращено. Ну, я вижу, папка закрыта, слышу. То А есть когда кто-то в эта папка ЦРУ закрылась? м, вдруг появляется такая на этой папке такая звезда, и я слышу вливание. Мгм. Угроза, как землетрясение такое идет, угроза вообще пошатнуть всю мировую систему управления дьявола. Мгм. А был ли какой, то есть, когда эта папка закрылась на физике, было ли какое-то действие, с чем это связано, что папка закрылась?
Что повлияло на... Какова причина? Почему эта папка закрылась? На физике есть какое-то событие? Так, вижу, идет человек, рукой машет, президент, новый президент. Мгм. Кто это Что? президент? М? Джо? Джо Байден? Да. Так. И что он сделал по отношению к этой папке? Ну, я вижу вот так вот, как бы, Что это он делает? ну, как под охрану взял, М, под контроль. Приказываю этому Джо Байдену отвечать, что это он делает с этой папкой. Вот говорит, сохраняю мировой порядок. Мгм. Так, приказом отвечать, для чего это он делает, для чего это ему нужно сохранять мировой порядок. Он говорит, что ему такси сказал. Вот это звезда коммунистическая. Вот. Мгм. А Си вот связан, Си такой, как шар надутый, огромный такой, раздутый пафос такой, как шарик. Мгм. Вот. А почему это он такой раздутый? Мгм. Чем это он раздутый, надутый? Что это в нем там? Он тоже так вот сделает, пуф, тоже лопнет. У него тоже вот эта красная звезда, которая идет с Москвы, это он Мгм. рожден там, в Москве. Ну, идеология это Мгм. коммунистическая, это заразная, знаешь. Вот, и получается, что фактически, по большому счету, Кремль как раз и Мгм. эта вся идеология Кремля, она как на одном уровне с этими сатанистами и с этим всем. Так. Да, я вот увидела и слышу гаремы Сталина и этих верхушки сегодняшних то же самое. То есть они же такие же оргии производят там в Кремле, как и те в Голливуде. И такие же оргии, это же все происходит и в церквях, и вот этих И патриархатах, так Ватикан. и в Ватикане, и в патриархате так называемом российском, и это везде происходит по одному и тому же сценарию. Мгм. Так, ну хорошо, вот эта папка. м, Она связана с ЦРУ, и что она Она прекращает? совершенно секретна. Она вот так перевязана такой черной, как металлической штукой, и положена тут в секторе магии еще ниже туда. Так, а как нам это рассекретить? А нам это нужно? Ну, мы разоблачаем, освещаем для этого. Да. Так мы вот То есть, уже в этой папке м, вот это, мгм. Вот эта это и папка, раскрыли. это Да. и раскрыто, да. Мгм. А то, что там закрыто, оно вот так подальше от человеческих глаз, но на самом деле это их секретность ничего не может скрыть, потому что в эфирном пространстве все открыто для каждого. Мгм. А что там дальше? Кто в секторе магии находится? Приказываем проявиться. Проходит человек в черной мантии, и у него глаза красные сверкают. Кто он такой, этот? Считывается член общества сатаны. М, Имя секрет, тайна. А чё ж это тайна? м. Забираем все секреты, пусть Я забирает эти вижу, как он секреты. выглядит, М, такой мужчина м, крепыш. мгм, А там, где лоб, на лбу такая, как трафарет, тайна.
Сейчас я спрашиваю его, что это он такую тайну там сделал, если и так его все знают. Мгм. А он в это отвечает вот таким образом. То он стоял сюда лицом, как будто бы ко мне, а теперь оборачивается, и вот эта звезда, которая там горит, как на красном полотне, он оборачивается и так делает, что своими ногами, вот ступнями, вот так, и руками, и головой, как присоединяется к этой звезде, к этим лучам, и от рук, от головы, от ног такие порталы происходят, и прямо говорит, что он сливает энергию его адептов. Мгм. И вижу, как в спину эти через него. Он как антенна, как живой портал для Мгм. поглощения живых душ. Ну, я говорю, это все понятно, отсоединяюсь от него. Мгм. Соединяйся, Виктория. Вижу пришла на этот ритуал, где этого ребеночка. И я хочу посмотреть, где этот ребенок. И вижу над ним вот его душа, и такая стоит зверюга. То есть буквально вот этот дом, где собиралась М. эта вечеринка, этот дом весь, там 4 этажа или сколько там, она выглядит такая маленькая, ну, такой домик маленький, а зверюга такая огромная, а этот весь дом с этими людьми, как игрушечка в руках какой-то Годзиллы. Вот. И наверху этого всего, этой пирамиды, находится вот именно вот эта коробочка с этим ребеночком и с этой кровью. Мгм. И считывается, что вот это опять Хиллари Клинтон. Может, она на этой вечеринке там была, что она омыла кровью Мгм. и говорится, что смыла кровью репутацию бдителей интересов дьявола. Бдителей дьявола, говорит. Мгм. Перенаправила свою карму. О, я вижу, что этим действием они запечатали душу этого ребеночка в эту штуковину, пока звездочка такая связана. Я передаю информацию этому ребенку, этой девочке, Мгм. что она Где может эта душа освободиться, находится? если она хочет, М. и обескровить этот ритуал и всю эту пирамиду. Мгм. Вот я передаю, что ее Вселенная любит, обожает, пусть она возвращается и отменяет то решение. Вот я вижу, как происходит это в эфирном пространстве, как кино, которое вот так вот прокручивается. Это женщина, которая родила этого ребенка, это какая-то селебрити. Вот я ее живот вижу, я ей передаю этому ребеночку, пусть эта душа поднимается в самые высокие пространства, если она хочет. А эти нападают на меня. А я М. отбиваю и говорю, что они украли у нашего пространства живую душу, что я не забираю их, то, что им принадлежит. Мгм. Вот, то есть ту их магию пусть забирают к ним же, а наша живая вселенная забирает этого ребеночка. Я вижу, оно поднимается, почему-то оно звучит в такой этой сеточке, как звездочка такая, и считывается оно. Почему оно Я считывается слышу как оно, оно? что это голливудская версия э, человеческого происхождения. М. Оно. ЛГБТ и все остальное. Пропаганда. М. Да, это версия, я слышу, происхождения человека. И по их версии, сейчас я спрошу, что это обозначает на самом деле. М. И я вижу вот это местоимение «оно», которое они навязывают. На самом деле это обозначает Люцифер. Вот этот Бафомет, который сидит,
оно. Вот оно Мгм. что. Вот оно. Потому что оно сверху женщина, снизу это так и звучит хуяка. Мгм. Вот. Э, это непонятно что, это символ, то есть такой повесткой они продвигают это демоническое движение и церковь сатаны на самом деле. Потому что когда человек на осознанном уровне примыкает к этой идеологии, то на подсознательном уровне там уже заключается контракт, и человеческая душа попадает в ловушку, и только время покажет, в каком конкретном случае, какой ситуации произойдет полное поглощение души. Для всех там все уготовано. Кому катастрофа, кому то, кому все. Вот. Так, душа вот этой девочки. Я ей говорю, что она это всего лишь программы, она реальна, а это все нереально. А Мгм. она освобождается как ангел и говорит, что она знает. Такой вспышка произошла, и она ушла в светлое пространство, а эта звездочка так медленно-медленно опускается. И эти забирают их же руками, вот эти М. интерференты все. И я вижу, как эти кости у этой Хиллари просто из рота вылазят и складываются в ту папочку. Мгм. Видите? Вот. Я передаю информацию в эфирное пространство, что нам все известно. Снимаю защиту на сокрытие Мгм. магии, колдовства. Они вторглись в наше живое пространство. Передаю информацию о том, что происходит. И пусть приказываю этому оно убирать Мгм. с нашего живого пространства эту их идеологию и все последствия за ложь. Призываю силы кармы и прошу Первотворца нашей жизненной живой реальности, божественных душ, восстановить коны справедливости, иконы кармы. И стучусь буквально вот так в то пространство этих угнетенных, вздыхающих душ, что у них есть шанс освободиться. Пусть они выходят. Мгм. Свобода выбора есть у каждого. Да. Да, хорошо. Что с этим местом святых святых сейчас произошло? Сейчас я вижу, как эта коробка, которая была как черный такой этот Мгм. куб, вот так Мгм. раскрывается, а внутри такой, как красный жезл, как цветок какой-то, вот это такое что-то. Мгм. И эта сущность черная, она превратилась в красную и пожирает этот жезл и растворяется, стекает, Мгм. потому что там нет души ребенка, звучит. И она растекается, то есть это энергия. То есть получается так, что эти эгрегориальные структуры, так как наша Вселенная живая и вселенский разум живой, то как позитивное, так и негативное все обретает какую-то форму. И вот эти энергии страсти, необузданной звериной, энергии жажды, насилия и это всего, эти энергетические структуры Мгм. энергоинформационные с помощью таких ритуалов обретают жизненную силу и Мгм. превращаются в монстров сознания на общем уровне человеческого сознания. Мгм. То есть они Э, как оживают. И вот эти рептилии, вот эти пауки, там эти все сущности на самом деле держатся только на согласии человеческой души стать частью.
то есть системы порабощения. Но как только человек расторгает контракт, он забирает свою душу живую, и эта сущность, так называемая, превращается в то, чем она фактически и является. То есть, когда она Мгм. из одухотворенной сущности, рептилоида, рептилии, паука, еще чего-то там, превращается в ничто. То есть стекает, растворяется, как тень Мгм. просто. Я вижу это, как эта сущность просто растрансформировалась. А я Мгм. слышу, растрансформировалась с Ясно. ударением. Вот так. То есть она есть процесс как бы сотворения, а это процесс деструкции, наоборот. М. Я Э, чищу все мгм. пространство. Мгм. Виктория, такой вопрос. Это ж ритуалы, не один ритуал с этой черной комнатой, с этим черным кубом. Но мы Вот эти рассмотрели только одну. Мгм. Вот эти души детей, которые были принесены в жертву, а есть ли пространство, где эти все души находятся? Да, он считывается эгрегориальный компьютер. Мгм. Это тот же компьютер, о котором рассказывал Илья Цельнозор. Мгм. Только он приплел туда пафос, что это что-то хорошее. На самом деле это эгрегориальный компьютер, считывается собиратель человеческих душ. Мгм. Я его вижу, как он выглядит. Он вот Так. такой вот, имеет такую вот форму длинную, как будто висит в пространстве. И я вижу, я считываю, что многие люди его видят, когда открывают свой как бы внутренний взгляд, они это видят, воспринимают как инопланетный корабль. Оно так в неком роде можно так и это оценить. Вот Мгм. как некий летающий объект, потому что он действительно находится как сгусток такой информационный этого компьютера, в котором вот я слышу буквально они сопряжены, то есть они вот так как будто бы сваркой сопряжены в этом эгрегориальном пространстве узами контрактов, программ и вот этими программами жертвы. У всех у них доминация этих негативных программ, то есть отсутствие воли, потому что все они как застыли в каких-то страданиях, любые страдания. Так. Вот эти жертвы эти младенцы, эти передать им информацию, алгоритм освобождения не имеют Я права их вижу, что там. я, когда на это смотрю, то я Мгм. как будто бы этот весь компьютер вот так как обволокла таким светом, но я это беру и вот так, как знаешь, своим светом, считывать вниманием, вот так вот как Мгм. взяла его и вот так переношу в сектор первотворца, Мгм. и это я вижу передача в руки Вселенной. Мгм. Вот, и я проявляю мою волю, и чтобы Мгм. Пусть все, кто внутри. восстановились коны справедливости, коны любви, гармонии и жизни на всех уровнях человеческого сознания. И я прошу у Первотворца, чтобы он помог этим душам обрести свободу, освободиться от этого якоря. Оно считывается как якорь. Мгм. Это тот якорь, который вот удерживает этот спасительную шлюпку, да, этот ковчег спасения, когда в ковчег попадают те, я вижу, кто начал осознавать, но это они еще не спасены,
но у них в перспективе появился шанс спасти души. Мгм. Так, запрещаем этим интерферентам блокировать истину, искажать истину, запрещать истину. Пусть убирает ихние махинации, ловушки, зеркала, вот эти вот всякие устройства, механизмы, которые не дают истине свободно распространяться. Ну, пусть он не А я забирает это все. сейчас утром подумала, а где та частица моей души, которую я в Украине оставила специально, когда началась эта кровавая война в Украине? Мгм. Я только утром проснулась, об этом подумала. И вот сейчас я подумала, а почему я смогла найти этот кровавый эгрегор? Потому что я его раньше не видела. Почему? И я увидела, потому что когда началась эта кровавая бойня в Украине в 22 году, это такие страшные вещи происходили, о которых россияне не хотят слышать, они хотят откреститься от этого. Нет, этого не было. Буча и эти, ну, по-украински слышу, кативни, то есть эти места, где пытали местных жителей, солдат. Ну, фактически это продолжают делать, потому что российские военнопленные возвращаются упитанными во время обмена, а наши украинцы возвращаются побитые, которые потеряли по 40-20 килограммов своего веса, все покалеченные. Вот. И я как будто свою часть души в украинской земле там спрятала. И потому что понять нормальному, адекватному человеку это невозможно и принять невозможно. Принять насилие над человеком, агрессию может только человек неадекватный, то есть тот, который потерял свою божественную душу. И вот я вижу, вот это моя душа. А вчера я так рыдала, я так плакала целый вечер, потому что, ну, это все, что творится на земле, это Противоестественно. противоестественно, это не должно так быть. Вот. И я понимаю, что когда настанет критическая масса, чем больше людей будет принимать истину и возмущаться против насилия, тем скорее это насилие исчезнет с лица земли. Вот. И я вижу, как я забираю это моя энергия страдания, она попала тоже в этот космический корабль, который Мгм. управляется фактически всеми этими, они считываются идиотами. То есть этот корабль существует благодаря вот этим, как говорится, полезным идиотам. То есть серые эти люди, серые кардиналы, которые не включают свою божественную сущность, а идут на поводу пропаганды. Это касается и вот этой американской пропаганды, оно, да, это Мгм. происхождение человека. Вот. И я вижу, как я стою и освобождаю от этих негативных энергий. Я освобождаю свою эм, эту душу, и она превращается в такой шар. Я возвращаю очищенную мою энергию. Я подумала, зачем я это тогда сделала. И я Мгм. слышу, чтобы понять и прожить всю трагедию до самой глубины души. То есть Мгм. осознать весь спектр ужаса. Я считаю, что для того, чтобы я смогла вот это осознать весь спектр энергетических вибраций от самых высоких любви и до самых низких вот, тления. Мгм. И я передаю информацию украинцам, Украине,
и израильтянам, которые сейчас тоже борются за свое освобождение. И передаю каждой живой душе, которая подвергается угнетению, чтобы каждая живая душа освобождалась, становилась тем, кем она есть на самом деле. Потому что никто коны Вселенной, коны равновесия, кармы, любви, благополучия не отменял. Благополучие, достаток, любовь, гармонию и спокойствие имеет право иметь тот, кто на это заслуживает. Но с помощью этой всей модификации, которую они создали, деньги имеют именно те, они отбирают, кто не имеет права это иметь. Например, этот Пи на самом деле, он считывается лох. Да? Почему? М, Потому что он не мог Почему? предвидеть, он не хотел предвидеть тот факт, принять, что вот я вижу, как должен росток сквозь землю прорасти, чтобы заявить о своем таланте. И расцветает тот цветок, который имеет потенциал. А он срезал эти цветки для того, чтобы этими черными магическими способами водрузить это неравенство, эту агрессию и таким образом провозгласить силу дьявола. Я Мгм. приказываю ему, этому Пидиди и всем, кто его покрывает и покрывал, забирать всю его магию, все насилие, применять к нему же. Карму никто не отменял. Мгм. Я прошу Первотворца и Вселенную восстановить коны кармы, чтобы от сегодняшнего дня и в прошлом, и в будущем каждый талант пробился к свету и расцвел, а каждый, кто проявляет зло, агрессию и магию, пусть идет туда, куда его дорога, к тлению. И я разделяю в своем личном пространстве и полностью отказываюсь от любых привязок к темным пространственным эгрегориальным структурам, забираю все мои энергии со всех тех мест, восстанавливая коны справедливости, благополучия, счастья, любви, отсоединяюсь от этого всего и передаю информацию, чтобы каждая живая душа восстановила код справедливости, любви, гармонии и процветания в своем личном пространстве. Мгм. Передаем информацию, очищаем пространство. И вот Мгм. я слышу даже, как раздирается то темное пространство от светлого. Люди просто не понимают, они под страхом, они хотят, то есть эгоизм людьми двигает, когда они продают свою душу, чтобы продвинуться, иметь эти миллиарды, которые они имеют ради того, ради денег продают их божественную душу. Этот Брэд Питт говорит: да хватит с меня это. Берет, встал в этой лодке и отрывает эту, и опять же говорит как бы пиндыряку, то есть как на Мгм. женский манер. Вот. Нет, пусть передаст там среди своих информацию, если он захочет. Да, я ему говорю, вот он стоит со своими этими соучастниками, вот так держится, пусть передаст в этой лодке Мгм. всем соучастникам, и если они хотят, они могут вырваться с этого беспредела, потому что у каждой живой души есть возможность вернуться обратно. Этой возможности не имеют те, кто продал осознанно свою душу. Мгм. Вот. Я передаю по всем этим. Все, хочу отсоединяться, уже выходить, все чищу Отсоединим. пространство, наполняю светом, гармонией, передаю эту информацию каждой живой душе в наше сознание коллективное. Мгм. Распространяем информацию э, мгм, по Да, и всем приказываю связям в эфирном пространстве.
магам, колдунам, Мгм. забирать их магию, их ложь и получать карму за все то М. насилие, которое они творят, и за эту Мгм. тоже пропаганду а, происхождения человека, абсолютно ложную, противоестественную и антинаучную. Тоже пусть получают какой-то Мгм. университет появился, декан или как они там называют, главарь этого университета, Колумбийский университет. О, служитель церкви сатаны, надо же. Мгм. Ага. Я ему тоже Колумбийский. передаю информацию о том, чтобы он забирал его карму, потому что он внедряется, вторгается в пространство живых душ его студентов, которые зависят от него. Это насилие, и это магия, и он обязан принять эту карму по конам Мгм. Вселенной. Также эту информацию рассылаю всем университетам в Америке, в Европе, Мгм. по всему миру. Да, Человек рожден женщиной и мужчиной. Все. Третьего нету, не существует. Третье Мгм. оно– это Люцифер, который вбирает души божественных мужчин и божественных женщин. Поэтому на этих вечеринках Пи Диди сношался одинаково и с женщинами, и с мужчинами, и заставлял это делать других. Мгм. Понятно. Так, все, Так, ну чищу, вот отсоединяюсь, очищаем убираю пространство, из Виктория. себя Отсоединись зеркало. от Ты всех тоже и всего. очищай. Я тоже очищаю. Все чужеродное, замороженное отправляем на аннигиляцию. Порталы закрываем. Информацию все передаем, кому Мгм. надо. Поднимаемся вверх. Проверь, Виктория, твое личное пространство. Да, все чисто. Наполняемся энергией любви, жизни, гармонии, света. Мгм. Хорошо, я посчитаю от 1 до 3, ты выйдешь в физическую реальность, где с тобой разговариваю, будешь себя чувствовать.